Всем привет, меня зовут Вероника, и это мой влог. Я очень сильно извиняюсь перед вами, но пока что видео будет в таком формате, потому что я совсем забыла, что собиралась снимать влог из этой поездки. В общем, все началось с того, что моя подруга с ее семьей, ну и с их друзьями собрались в село Турачак и взяли меня с собой. Мы приехали на берег и начали разбивать лагерь. Ну, вообще этим занимались взрослые, а мы с Лизой делали бутерброды. Это тоже было не супер легко, потому что начался дождь, и все было мокрым. Я держала Лизе зонтик, а она делала бутерброды. Погода там была очень переменчивая. Когда мы приехали, было солнце, тепло, потом начался дождь, потом снова выглянуло солнце, а к ночи погода снова испортилась. Но, несмотря на такую погоду, там даже купались, но мы с Лизой решили воздержаться. Вот по такой красивой тропинке мы ходили в туалет. Это я нашла землянику и показываю, какие же там красивые виды. Это Лиза повесила гамак, и, как вы можете видеть, там снова вышло солнце и хорошая погода. Там был просто невероятный вид, и посмотрите, какая красивая чистая вода. Испугалась, я лежу такая поворачиваю немножко, так выглядываю, а тут вот это вот стоит еще коричневое, у меня чуть сердце не остановилось. А вот лежит. И еще такой хруст был, что я думала, все. А это я пытаюсь кинуть шишку в палатку, но у меня ничего не получилось. Клещ таежный. Тут мы прячемся и думаем, что нас совсем не видно. Вообще нисколько, ни капельки. Мы еще самые незаметные. Слились с природой. Ну, первый раз нас, правда, не заметили. Ваши девки! Девки! Вы там живые? Еще мы там ловили рыбу, для меня это было в первый раз, и я поймала целых 4 рыбы. Тут Лиза расстроилась, что поймала совсем маленькую рыбку. Как вы можете заметить, мы ели лобстеров, королевских крабов, ну и, конечно же, как без него, арбуз. Я открываю? Я не умею. Сейчас влетит все. Я боюсь, что я вот это сниму, и она может вылететь. Ба! Знаешь, что? Немного самолюбования, ну и как же не показать свой аутфит. Ты самая сильная слабость, я без тебя задыхаюсь. С тобой я потеряла голову, ты. Хотя бы раз давай будем честны, нам тесно быть вместе. Йоу, мне с тобой очень мило. Она меня любит, как Дора Любит. Я не понимаю, девушек не даю мотивно. Вот это так меня очень сильно зацепило. Да, это что мудила. Мы скоро к дороге выйдем. Если выйдем. Да, мы уже все вышли почти. Всем привет, это наш влог. Ты что меня опередила? И мы уже начинаем с конца. Всем привет, мои дорогие подписчики. И как бы сегодня мы приехали на выходные отдыхать. Да, но я забыла совсем про то, что хотела снять влог, поэтому начинаем. Пошлите посмотрим. С середины. Сегодня весь день мы там отдыхали, жарили шашлыки, разбили лагерь, все дела, вот. Увидите его завтра. Да.
такая вот ярмарка. Тут есть кинотеатр 7D. Там еще много разных всяких киосочков. Я не знаю, как это называется, да. Вот такие вот шары. Вот есть попкорн, мармелад, все такие азиатские штучки. Я купила себе такую вот конфету жидкую и вот такие вот кисленькие конфетки. Я их очень люблю. И вот такие вот конфетки. Где картошка? Всего видео, где картошка? Мы увидели у девочки картошку, и теперь нам тоже нужна такая картошка. Мы ее ищем. Вот тут разные есть шатры с мягким мороженым, с кукурузой, сладкая вата, шашлыки, вот всякие вкусняшки, очень много чего. Вот всякие там шарики вот эти светящиеся. Там где-то вдалеке сцена, на которой там выступают люди всякие, песни, танцы, все дела. В общем, все вот так вот прикольно выглядит. Ой, господи, я в яму упала. Такие вот Hello Kitty тут прикольные. Короче, Картошка! картошка, короче, нас разочаровала, мы не захотели такую. Вероника Спортик такая. Ваши впечатления? У меня болят руки. У нее болят. Мне очень больно руки. Где медведь? Куда ушел? Пропал. Он только что стоял вот тут медведь, и его нет. Испарился. Мы хотели сфотографироваться с медведем, из Маши и медведь, но он сказал, что стоит 100 рублей с фото. Древо могучее, древо заветное, корни твои водою питаются, корни твои с землей матушкой срастаются, соплетаются с предками.
что, пойдем? Раскинаем. Давай, Со! Да давай, вот тут-то перепрыгни. Да вот тут где только чуть-чуть. Нам дали вареную кукурузу. Ура! Еще мы могли бы пострелять в Сирию, но я не успела, и они начали собираться. Очень печально. Норм. Камера пока. Мы вернулись еле как сюда, в наш лагерь. Такой вот. У меня тут такой вот наборчик. Лиза уже устроилась, так вот легла. Угу. И вот, ой, это я еле как умылась. Вот. Ну, нормик. А? Честно, деда не увидел. Такая вот у нас ложа наша спальная. Сейчас покажу так вот подальше. Вот так мы будем спать. Ноги, конечно, не знаю куда, ну не знаю, ну дену куда-нибудь. Что мне? Так ты еще можешь вверх понять. А ну тем более вообще норм. В итоге просыпаемся. Мы вот так вот друг на друге лежим. Все потные, потому что тут будет баня. Солнце будет печь, и мы просто умрем. Где ты? О. Ты так не показала лагерь. Что мы делаем? Спасибо. Сейчас? Мгм. Сейчас мы лежим в гамаке. Вот. Сидим, лежим. Скоро уже будем собираться домой. Ну, часов так в 5 вечера. Это уже через 2 часа. Домой. Время 12. Час. Вот. Давай покажу. Вот тут вот у нас так лежит Лиза. Такой вот красивый вид. Вот. Горы. Спасибо за озвучку. Такая вот вода там бирюзовая. Так вот очень красиво. Тут мы вот так вот спускаемся и поднимаемся. Тоже очень красиво. Там вот у нас лагерь. Вот, там стоят машины. И между машинами вот так вот там столики с скамейками сколочены. И все это накрыто там. Вот, тут стоят палатки. Это на раз палатка. Вот еще палатки. И вон там такой навес, типа. Там мы кушаем. Понятно. Давай. Давай, Лиза. Понятно. Ну давай, еще раз сделай так. Как? Им пофиг. Они идут сюда. Уходим, Лиза. Давай, Наташа. Ты снимаешь мое последнее видео, да? Да. Не ходи, Лиза. Тут мы уже собрались, поехали в другую деревню к еще каким-то там друзьям, поели раков и потом уже поехали домой.